Всем привет! Вы на канале Скитальца. Мы продолжаем проходить мод Ветер Времени, 5-я часть. Поехали! И в прошлой части мы остановились на том, что поговорили с барменом. Сказал нам, что можно поговорить со Штыком неким. И за бутылку он нам расскажет, где каланча, возможно. Только надо найти. Ну еще стопочку. А, вот и он. Что надо тебе? Наклемался? В состоянии говорить? Что хотел от меня? Так в состоянии говорить? Ну, ты пил с каланчой более года назад. Не знаешь, куда он мог подеваться? Каланчой? Да, кажись, припоминаю чего-то, но так смутненько очень. Ты мне подтопи сейчас, память мою это, поднапряги бутылкой, а? Вот тебе бутылка. О, нормаль сидим. Наливай, мужик, нормалец накатим сейчас. Я не буду пить. У тебя обещанная информация о профессора Каланче. Да чего ты меня напрягаешь своим каланчой? Ну был профессор такой, внизу со всякими железяками возился. Ну посидели мы с ним пару раз. А потом он ушел куда-то. Вспомнил, точно. Он ушел к свободовцам на склады. Что ему там нужно было, я понять не в силах был. Ну так наливаем давай. Ты садись рядом, сейчас хорошо за жизнь выпьем. Спасибо тебе, но пить не буду. Так, это у нас получается, Каланча ушел куда-то на склады. У нас уже несколько дел туда ведут. Это и техник свободы, и, по-моему, потерянное оружие, и тайник, который нам продал сталкер, и улучшенная винтовка. Но мы сначала здесь побродим, повыполняем эти миссии. Можно поговорить с барменом. Пьяница сказал, что Каланча ушел к свободовцам. Это тебе на армейские склады топать надо, там они поселились. Я думаю, дорогу туда сам найдешь. С неизвестным сталкером встретиться надо в полночь, а вот взять аппаратуру у фургона, задание, которое нам дал бармен, можно сейчас попробовать сделать. Топаем к нему. Хаюшки! Так, а вот и наш техник. Фургон. Бармен сказал, ты дашь мне сканер для задания. Дам. Вот, держи. Как пользоваться, поймешь сам. Как закончишь свои эксперименты, не поленись свернуть. Он уже старенький, но мне еще нужен. Хорошо. Если тебе нужны инструменты, могу для тебя добыть их? Было бы здорово. Прошу меня извинить, но сам видишь, с инструментами у меня туговато. Так как человек я тут совершенно новый. С собой ничего принести не удалось. Вот и приходится постоянно рыскать в поисках различных материалов. Даже старые советские аппараты, как видишь, пришлось с завода вынести и на запчасти пустить. Кризис дает о себе знать. Ну, мы нашли инструменты в лаборатории X-19. Давайте отдадим ему. Я принес тебе инструменты. Благодарю. Вот бы теперь найти еще инструменты для тонкой и грубой работы. Так. Ну и все. А проапгрейдить у него что-то можно, да. Емкость магазина. Давайте возьмем и здесь, и здесь. Тут броню можно вкачать. Лишним не будет. Починимся. И будем топать. Так, это вот нам сюда надо. Прибор получен, теперь следует отправиться в подходящее место и провести замеры осциллографом. Ну идемте туда. Так, подходим к метке. Сейчас посмотрим. Пустой кейс. Применяем осциллограф. Калибровка. Установить. Выставляем значение. Применить. Интересная такая настройка интерактивная. Так, сигнал. Все.
Вернуть прибор. Ну идемте сходим. Вот твой прибор, спасибо тебе. А, в целостности и сохранности. Тогда тебе спасибо. Так, теперь нам надо доложить бармену. Сходим к нему. Так, я по поводу задания. Прочесать чистоту на заводе. Так, вот он нам выдал за наше задание. И принести у него артефакт Медуза. Этот опять уже Зюзю пьяный. Так, я теперь думаю, можно будет пойти поспать до полуночи. И сходить встретиться с тем сталкером. Ну, поспали мы до полуночи. Теперь давайте сходим навстречу к этому сталкеру. Посмотрим, что он от нас хочет. По всей видимости, это он и идет. А, хорошо, что пришел. Итак, не хочешь немного подзаработать? Можно. Отлично. У меня к тебе есть одна очень простая просьба. Что нужно сделать? Слушай, эта жизнь, куда бы ни посмотрел, я вижу лишь смерть и разложение. Она очень мучительна для меня. Когда я сплю, мне снится мир без солнца. Мне кажется, что вот-вот меня вырвет, либо я убью кого-нибудь. Я сыт этим по горло. Мне жаль, что у тебя неудачный день. Неудачный день? А неудачная жизнь не хочешь? Все мое существование — сплошное мучение и боль. Нет смысла говорить об этом. Тебе нужно убить меня. Почему бы тебе просто не уйти из зоны? Я в этой жизни никто, пойми. Я ничего не добился, не выбился на дорогу. Я просто ноль без палочки. Последняя спица в колесе. Когда я вглядываюсь в людей, я вижу лишь один разврат и загнивание. Я их всех ненавижу и ненавижу себя. Из этого я вижу лишь единственный выход — смерти. Ты не хочешь покончить с собой? Знаешь, я бы рад и сам покончить с собой, вот прямо до слез мучаю себя этим желанием. Но никак не могу на это решиться. Боюсь я, понимаешь? Я не могу, хотя искренне желаю этого. Как бы ты хотел умереть? Я не хочу знать, как и когда это случится. Я буду просто вести обычный образ жизни, словно ничего не произошло. От тебя лишь требуется выбрать нужный момент и просто застать меня врасплох. Наверное, ты захочешь сделать это без свидетелей, чтобы не нажить себе неприятностей. Лучше всего, если это будет выглядеть как несчастный случай. Должно выглядеть случайностью, но как? Думаю, это зависит от тебя. Я буду просто скитаться по бару и пытаться не думать о том, что скоро что-то произойдет. Будто бы ничего не изменилось. А что насчет награды? Ах, да. Когда убьешь меня, возьмешь у меня ключи и координаты ящика, куда я спрятал свое скромное добро. Можешь забрать все. И так я буду делать вид, что все в порядке, а ты сделай все побыстрее, лады? Ну, я пошел. Так, интересная, конечно, у него просьба. Да, и кроссы какие у него интересные. Давайте проследим за ним, может где-то получится его убить незаметно. Так, ну вот он вроде бы встал. Может тут его по-тихому завалить. Да, задание обновлено, забрать ключ. Давайте спустимся, заберем. Да, действительно есть у него ключ. Взять награду. Так, а вот она недалеко от нас. Ага, вот. Ого. Так, все, забираем и уходим. Тут нас радиация не дамажила. Тут была записка. Ого, целый монолог. Уже некоторое время я хочу умереть. Все идет как-то неправильно. Всегда шло неправильно. До меня абсолютно никому нет никакого дела. Никто даже не замечает моего существования. Ни здесь, ни на большой земле. Я думал, что убежав от той проклятой реальности сюда на кордон, я найду свое счастье, найду друга, обрету наконец покой. Но как же я ошибался. Здесь мир куда суровее. Тут каждый человек друг другу волк, готов рвать за последнее. Вот уже 30-й год я влачу свое бессмысленное существование здесь, на этой изнутри прогнившей планете. Я пишу эту записку не за тем, что мне есть что сказать, даже если кто-то захотел стать моим другом. Из меня бы вышел просто отвратительный друг.
Я, наверное, даже докучил уже тому, кто читает эту записку. Я уже сам себе докучил. Я даже сомневаюсь в том, что кто-то когда-либо найдет эту записку. Но вдруг, если это случится, если кто-то прочитает мои выстраданные слова, то значит мое самое сокровенное желание исполнилось. Нет, это вовсе не записка перед смертью, я не собираюсь убивать себя сам. Да-да, я искренне уверен, что именно сейчас я наконец-то стал счастлив. Мертвый я. Ладно, основная цель этой записки — донести до того, кто сделал меня счастливым, искренне сказать спасибо. То, что у меня есть, этот странный артефакт, который я случайно нашел неподалеку от завода. Я никому о нем не рассказывал раньше, но думаю, что вещица эта очень хорошая. Тебе, кто читает весь этот бред, я надеюсь, она очень пригодится. Это самое ценное, что от меня осталось. Еще раз я вечно благодарен тебе, спасибо. Искренне ваш Леонид Бунчук, покойный. Ого, летучая мышь, пулестойкость 8, разрыв 2. А у нас тут еще есть рядом тайничок. Давайте заберем. Что у нас тут? Еще один артефакт. Огненный шар. Забираем. Так, ну здесь мы все выполнили. Я теперь думаю, что будем идти на армейские склады и встретимся с вами уже там. Чуваки, внимание, приближается выброс. На нас движется волна мутантов. Любая помощь приветствуется. Укрытие от выброса предоставим. Так, куча заданий мне тут понадавали. Только зашел на армейские склады, и нам уже надо бежать, помогать свободовцам. О, Мэн, рад видеть. С тобой мы горы своротим. Чувак, мир, ствол спрячь, ага. Ствол спрячь, говорит. Тут мутанты надвигаются, ствол спрячь. Ай-яй-яй, куда-то я выбрался не туда. Загасили. Ждем. Чуваки, спокойно. Ждем врага. А еще кто-то будет. Так, вот мы и нашли копыта для бармена. Внимание, выброс вот-вот начинается. Срочно все в укрытие. Так, ну бежим в укрытие. Задание выполнено. Макс. Потрепал же тебя выброс. Ты еле до укрытия дошел. Считай за секунду до откида. Айболиту нашему тащить пришлось, чтобы дыры тебе залатал. Живой сам? Ну не мертвый точно. Вот только с дырками это вы переборщили. Одну все-таки нужно было оставить. Превосходно. Шутишь? Значит, жить будешь. Кстати, я Макс. Будем знакомы. Мы всегда рады новым сталкерам. У нас самая гостеприимная группировка в зоне. В общем, отдыхай, сил набирайся. Если что потребуется, спрашивай у ребят, не стесняйся. Никто не съест. Ясно. Отбились мы с вами от мутантов. Ну вы как дети прямо. Опять дырка. Сталкеры, кто хочет очистить местность от мутантов, обращайтесь ко мне. Мы представители клана охотников и будем рады любой помощи. Никого не обидим. Так, интересно.
Что у нас тут по заданиям? Можно с техником сразу поговорить. Он тут рядом, в соседнем здании находится. Здравствуй, хлопец. Меня величают винтом, потому что я ремонтирую снарягу и стволы. Я рад приветствовать каждого зашедшего на нашу базу сталкера. Если ствол сломался или снаряга в дырках, то кати сюда ко мне, быстро подлатаю. Вот только с инструментами у меня сейчас туговато. Также ко мне часто обращаются за заказами на оружие или броню. Редкие модели, прототипы, именные пушки. Ну и элитное снаряжение, последней разработки защитных и боевых костюмов. Каждая вещь проверяется мной лично, так что качество гарантировано. Что ты знаешь о сталкере Еже? Я нашел его ПДА. Дай мне сюда посмотреть. А где ты его нашел? Он умер при попытке выбраться из подземного тоннеля в лаборатории под баром. Он также искал своего пропавшего брата. Да уж, братишка. Спасибо тебе, сталкер, что принес мне его ПДА. Я думаю, ты уже понял, что я и есть его пропавший брат. Вот уже месяцев 5 я пытаюсь нарыть какие-нибудь сведения о нем. Кому я только не обращался, никто такого не видел и не слышал. Оказывается, он был известен под другим именем. Ну и дела. Понимаешь, поссорились из-за какой-то мелочи. Просто на пустом месте. Мы с ним вместе выросли, вместе в зону пришли, делили хабар на двоих. И вот моя же жадность и погубила его. Захотел я один артефакт хороший припрятать за пазуху и продать. Но он его нашел потом. Началась шумиха, и мы поссорились, а потом больше не виделись. Вот же как судьба обернулась. Ладно, сталкер, тебе тоже большое спасибо. Вот, возьми в награду, ты это заслужил. Ого, дал нам Desert Eagle. Так, а какие заказы он может сделать? Экзоскелет. 150 тысяч за экзоскелет. Если тебе нужны инструменты, я могу добыть их. Да, мэн, это было бы вообще ништяково. Что в руки попадется тебе, так мигом тащи мне. Вознагражу, не обижу. Ну, мы одни инструменты отдали, уже технику, на баре. Ну, если какие еще найдем, то занесем винту. Так, ну и давайте, коль мы все равно на базе свободы, то и поговорим с лидером ихним. Удачи тебе, сталкер. Давай, давай. Так, Здравствуй, мэн. Лукаш. Ты лидер группировки. Формально лидер я, но лишь для галочки. Что ты хотел, сталкер? Не видел в этих краях года полтора назад профессора Каланчу? Ты, конечно, загнул 1,5 года. Такими вопросами не к нам. Обратись лучше к паяльнику. Он сейчас должен быть в деревне Кровососов. Может, что и скажет. Кстати, если вдруг тебе понадобится куда-то идти в дальний путь, всегда можешь обратиться к нашему проводнику. На базу долго он тебя не отведет, зато сможет провести в Рыжий лес, Янтарное озеро и другие дальние пути. Ты сможешь найти его в нашем баре за барной стойкой. Хорошо. Ну, попутного ветра. Поговорить с паяльником. Что у нас тут интересного еще есть? Больше вроде ничего. Ты кто? Бегемот. Мэн, катись колбаской отсюда. Вход посторонним воспрещен. Мне надо попасть внутрь. Сказал, отстань, не пущу. Вход только свободовцам. Хорошо. Тайничок свой не пускают. Ну, оно и логично. Чувак, мир, ствол спрячь, ага. Спрятал, спрятал. Так, у нас тут целая куча тайников. Тут упавший вертолет, тут модифицированная винтовка, а тут пропавший ствол. Так, вот тут где-то тайничок. В кресте, я так понимаю, да? 30 бронебоек, ну нормально. Так, ну давайте сходим сначала вот сюда, проверим этот тайник, который мы купили за 5 штук. Есть ли там таковой, и что в нем вообще находится. Что там вдали происходит? Это кто? Карлики? Карлики с плотями бегают. Интересно.
Ладно. Так. И вот этот тайник. Да, действительно артефакт. Чё и неплохой. Бетон. Правда, он на целых 5 радиации. А так аж плюс 30 максимального веса. Был бы у нас артефакт на минус 5 радиации. Что это было? Ну, такового у нас нет. Так, ладно. Ой-ой-ой-ой-ой. Коготь. Ну что, очнулся? Походу, нехило тебе этот арт по мозгам дал. Что случилось? Кто ты? Ты купил информацию о тайнике, а там артефакт с изумительными свойствами, так? А потом тебя внезапно вырубило. Все-таки было. Вот же сволочи. Работают по своей старой схеме. Короче, тебя вырубило из-за этого артефакта, который ты там нашел. Понятия не имею, где бревно со своими клевретами нашел его, но при контакте с кожей в артефакте начинается химическая реакция, в результате которой он испускает сгустки невидимого газа. Не знаю какого состава, но он одурманивает человека, а затем молниеносно погружает в сон. Сопротивляться ему бесполезно. Откуда ты это все знаешь? Я сам оказался в такой ситуации. Будем знакомы, меня свояки когтем кличут. Как-то раз на свалке мне попался этот самый сталкер по прозвищу Бревно и предлагал мне схрон за 5000 купить. Ну, я молод еще был, повелся, купил. Потом иду по координатам, нахожу тайник, а в нем в самом деле нехилый такой артефакт. Я даже сам удивился. Такое внезапное чувство легкости дает тому, кто его носит. Повесил, значится, его себе на пояс, и тут будто бы откуда-то газы какие-то выходят. Звук слышу, а ничего не понимаю. Иду снова. Потом внезапно как по голове ударило, все поплыло. Потом оказываюсь в подвале одного из зданий. При мне ничего нет, ни денег, ни снаряжения. Как ни пытался я разобраться и хотя бы вспомнить, что было, никак. Хоть у меня снаряжения было не очень много, но все равно обидно. Прошло какое-то время, я более-менее освоился в зоне, пришел сюда на склады. Далее смотрю, какие-то люди сталкера тащат в сторону башни. Приглядываюсь, а это те самые, которые грабанули меня когда-то. Иду по следу, смотрю, они карманы обворовывают твои. Из рюкзака все вытаскивают. При себе у них крутые стволы были. Сунуться я не решился. Из их бурных разговоров я понял, что они организовали что-то типа лагеря возле завода «Янтарь». Как они ушли, я к тебе пришел и ждал, пока ты проснешься. С того момента чуть менее часа уже прошло. И что дальше делать? Слушай, пока ты был в отключке, я обдумал и решил, что нужно избавиться от грабителей раз и навсегда, чтобы больше не смели обворовывать честных ребят. Они у меня забрали все снаряжение, как я буду сражаться. У меня мой сломанный обрез завалялся на дне сумки. Его и 2 пачки патронов я дам тебе перед атакой. Короче, план пока такой. Идем на Янтарь, на их лагерь, со стороны глянем. А потом решим, как лучше нападать будем. Устраивает? Вполне. Хорошо, тогда следуй за мной. Опа. Так, пока мы шли к этой трубе, я заметил, что их где-то около 5 человек. 3 сидят у костра, 2 патрулируют местность. Возможно, кто-то еще есть в автобусе. Я предлагаю такой план. Атакуем с разных позиций. Ты атакуешь их лагерь с холма, а я пойду по этой трубе и атакую их из-под тишка. Так мы сможем застать их врасплох. Нормальный план? Думаю, меня устроит. Так, а перекусить тоже нечего. Так, интересный, конечно, лохотрон устроили. Да, не интересно. А нет. Это Убирай обычно Что ты волыну к такой, черту. Варин, чувак, мир? Ствол спрячь, свободовцы. Ну, начнется заварушка. Попробуем подкрасться. Да, не получилось. Получай гранату! Ой-ой-ой. Пошла! Крышка тебе! Получай гранату! Все, есть такое дело.
Ну там большинство наш напарник зарешал. Правда, я сейчас умру. Ого. Так, а вот, собственно, и тот артефакт. Калаши у них такие интересные. Я даже не знаю, подбирать этот артефакт. Давайте прочитаем. Последняя заметка. Еще одна жертва попалась в наши сети. Нет, но этот артефакт просто находка. Мы уже такое состояние себе скопили, что не то что любой сталкер. Любой человек на большой земле позавидует. Думаю, скоро будем собирать манатки и валить нахрен отсюда. Когда продадим барахло того сталкера со складов, можно будет валить. Но где же мое барахло? Ух, одолели гадов. Спасибо тебе за помощь, сталкер. Кстати, я заприметил какой-то большой ящик внутри этого ржавого автобуса. Мне кажется, эти мародеры припрятали твои вещи в нем. Мои старые шмотки можешь у себя оставить. Дала нам еще 4000, благодарю. Так, ну мы заберем. Конечно, заберем. Эти. Да, мои шмотки все на месте. Только у меня уже перевес. Есть такое дело. Ну все. Топаем в бар. Сдадим квест бармену насчет копыта. И будем двигать обратно на армейские склады. Все, мы с вами опять на армейских складах. Ну и давайте ходим под конец вот по этому заданию. Заодно, может, и паяльникам этим поговорим. Так, я так понимаю, здесь будут кровососы у нас. Это же деревня кровососов. И как раз у бармена там взял пару заданий. Да, действительно, тут есть кровососы. Ого! По пути. Так, одно щупальце забрал. Их вообще практически не видно. Ух, ну вроде бы все, больше никого не слышу. Какой-то ящик закрытый на ключ. Один вот аж сюда добежал. Бедолаги. И где-то здесь нам надо найти пропавшее ружье. Где же оно может быть? А вот и пропавшее ружье. Вернуться к охотнику. Опа, артефакт кокон. Возьмем. Правда, столько еды нам не надо. 10 банок. И еще один тайничок небольшой. Опа, а вот и инструменты. Отлично. Так, ну и давайте поговорим с Убирай паяльником. волыну к черту. И шо мы тут такие серьезные делаем? Куда уходим? Ты не помнишь профессора Каланчу? Какого еще профессора? Лукаш мне сказал, ты дежурил год назад на северном блокпосту. Ну дежурил, ну и шо? А шо, нельзя? Я не помню, что сегодня кушал, а ты про год назад спрашиваешь. Да и вообще, что забыли тут ученые?
Так ты помнишь? Да может и помню, но очень смутно. И как он хоть выглядит, этот твой профессор? И что мне за это будет? Должен был быть в бронежилете бело-голубой окраски. А если не вспомнишь, то физиономию твою я раскрашу в те же цвета. Ты мне тут сейчас добазаришься, сталкер. Погоняло мое слыхал? Ого, будешь провоцировать, узнаешь, почему меня так прозвали. В общем, помню твоего профессора. В тот день, когда дежурил на блокпосту, шел красавец, а перед ним один наемник был. Короче, знаешь, такой рыжий лес тут неподалеку есть. Там в башне дед обитает. Как его? Лесник. О, с ними на твою тему перетри. Все. Спасибо за информацию. Так, и поведал он нам, что... Опа, это я заберу. И поведал он нам, что опять нам придется идти в рыжий лес. Ну и на этом все. Подписывайтесь, чтобы не пропустить новые серии. Ставьте лайки, оставляйте комментарии. И всем пока.